Добрый день, дорогие жители нашей необъятной республики Саха-Якутия и все, кто смотрит наш сайт, Инстаграм, Ютуб. Сегодня Центр культуры Баргары имени Даниловой Анны Семеновны начинает онлайн-тур по научно-образовательным учреждениям Актемского наслега Хангаласского улуса. Актемский наслег расположен на севере-восточной части Хангаласского улуса на левом берегу реки Лена. Его территория составляет 844,23 квадратных километра. Это 3,4% территории Хангаласского улуса. В состав Актемского наслега входят два населенных пункта – Актемцы и Чапаево, административный центр – село Актемцы. Расстояние наслега от районного центра города Покровск 30 километров, до столицы республики города Якутска 50 километров. На территории Актемского наслега проживают 3902 человека, из них село Чапаево 758, Актемцы 2074. Актемский наслег – это уникальное село, где функционируют 7 научно-образовательных учреждений. Как только заезжаем в село Актемцы, издалека видно красивое здание Актемского филиала Арктического агротехнологического университета. Вас приветствует кафедра агрономии Актемского филиала Арктического ГАТУ. Наша кафедра обучает по 3 направлениям образования. Это среднее профессиональное образование и высший бакалавриат и магистратура. Профессия агронома, она необходима во все времена, во всех странах. И именно от агрономов зависит, какие продукты, какого качества будут на прилавках наших магазинов. И в конечном итоге зависит благосостояние и здоровье любой нации. Подготовка специалистов по земельно-имущественным отношениям в нашей кафедре ведется с 2015 года. Первый выпуск у нас состоялся в 2017 году. Мы обучаем по очной и заочной форме обучения. По очной форме обучения год и 10 месяцев, по заочной форме обучения 2 года и 10 месяцев. Специалист по земельно-имущественным отношениям выполняет такие работы, как оформление документации по земельно-имущественным отношениям, выполнение кадастровых процедур. Наши выпускники по окончании учебного заведения поступают по профилю в высшие учебные заведения, и некоторые работают как профессионалы в многофункциональных центрах, комитетах по управлению имуществом, риэлторских фирмах и компаниях по недвижимости. Приглашаем абитуриентов в наш филиал. Буквально на днях 15 сентября 2021 года школа-сад, Актемская средняя школа имени Панкратия Ивановича Шадрина открыла свои двери перед малышами и учащимися нашего наслега. На торжественной открытии присутствовал глава Республики Саха-Якутия наш Ильдархан Айсен Сергеевич Николаев.
заместитель директора по научно-инновационной работе. Пожалуйста, Елена Семеновна. Вот сейчас мы сначала пройдем в другой начальных классах. Здесь у нас расположено 4 кабинета со своим рекреационным залом. Ага. Вот, начальные классы, да? Ага. Дети учатся. Учебный процесс у нас полностью идет. Вот как здесь видите, парты у них индивидуальные. Учительские столы у нас электронные. Это новинки в образовании. Они поднимаются, спускаются по росту ребенка. Могут превращаться в демонстрационные столы и стенды. Так. Да, если вот в этом кабинете посмотреть отличие от старой школы, то у нас появились в кабинетах LED-экраны, которые закрываются обычной доской, и встроенные шкафы. Встроенные шкафы. Этот кабинет, он представляет проектный кабинет. Сейчас там ведутся уроки русского языка и литературы. Мы подходим к многофункциональному центру нашей школы. Ну, по-простому это библиотека. Задач. Например, здесь будут проходить уроки по шахматам. На подоконниках будут расположены мониторы, где дети будут заходить в интернет. Электронная библиотека, зона электронной библиотеки. Читальный зал. Проходить уроки литературы. У нас очень много пуфиков. Они там. Да, здесь класс. Детского сада Туллукчан. Он, получается, является продолжением школы. Есть переходные двери между зданиями. Сейчас мы находимся именно у входной зоны. Вот входной зоны. Ну, вот сейчас одно учреждение, да?
традициями хорошими, да. У нас выпускники каждый год у вас проводится слет хорошистов и отличников, я знаю. Там всегда собираются наши выпускники, меценаты, которые свои стипендии получают нашим отличившимся учащимся, да. И немножко об этой работе, пожалуйста. Для выпускников различные мероприятия готовим. Дни предпринимательства, например, вечером управления, чтобы они не забывали о своей школе, всегда приходили. Мы их приглашаем на год слет отличников и хорошистов. В этом году очень сильно сплотились наши выпускники и в качестве подарков, спонсорской помощи направили деньги, более 2 миллионов. Мы сейчас начинаем закупку различных оборудований. И свои работы вложили наши выпускники. По сути, школа построена нашими выпускниками. Да. Это уникальный случай не только в Якутии, но это по всей России и, наверное, в мире, мне кажется. Потому что школу построили только наши выпускники. По сути, так же, да? Да. Поэтому мы очень благодарны своим выпускникам. В лице ООО «СЭТТ» Андрея Шуровича Данилова, да? И его предприятия тоже компании разные, да, которые возглавляют тоже наши выпускники. Поэтому школа наша вот так стала именно такой красивой. Научно-образовательный центр Актёмский лицей. Мы гордимся тем, что мы работаем и учимся в школе, где учился наш первый президент Михаил Ефимович. И стараемся высоко держать планку нашей образовательной программы. В этом году мы открыли новый 8-й физико-химический класс. Наверное, вы зададитесь вопросом, почему именно физико-химический, почему не физико-математический или инженерно-технический. А вот именно физико-химический, потому что сейчас современная наука находится на стыке физики и химии. Новые материалы именно на стыке этих наук. Вот поэтому, конечно, математика изучается в этом классе на углубленном уровне, как и во всех наших классах, да? Но особенность все-таки есть в образовательной программе. Об этом, наверное, лучше расскажут наши ученики. Пожалуйста. Я приехал сюда из города Якутска. Раньше я учился в 9-й школе. В этом классе мне нравится углубленное изучение физики, химии и математики. И вот как раз, Антон, ты сказал, что в этом году ты поступил из города Якутска. Вот чувствуешь разницу? Да. И в чем эта разница? Более сложное обучение. Да? А это более сложное, это значит плохо или хорошо? Хорошо. Хорошо, спасибо. И что еще интересного у вас в классе происходит? Когда к нам пришли новые ученики, мы с радостью их приняли в нашу группу. Сразу начали с ними общаться, разговаривать. И Юлия Михайловна нам в этом очень помогала. А кто Юлия Михайловна? Наша руководительница 8 класса. Хорошо. Я тут хотела бы отметить, что у нас все учителя, которые работают в нашем научно-образовательном центре, очень интересные, у каждого свой собственный неповторимый почерк. Например, классом руководили в этом классе Юлия Михайловна Захарова. Она абсолютный победитель профессионального конкурса «Учитель года» в нашем Армянском вузе. Мы стараемся нашим детям дать все возможности и показать, что мир, он открытый. И поэтому у нас элективные курсы проводят преподаватель МГТУ имени Баумана, физико-техническая школа имени Жалеса Ивановича Фюрова. Также мы работаем в тесном сотрудничестве с Академией английского языка Ирландии,
Также мы стараемся приглашать вот именно в образовательные треки специалистов в области IT-технологий. Конкретно в этом году с нашими детьми в области искусственного интеллекта будет работать человек, который проработал долгое время в корейской компании Samsung в Сеуле. Сейчас он учится в Израильском университете в аспирантуре. Также он является обладателем нескольких патентов в области искусственного интеллекта. В области инженерно-технического образования нашим научным руководителем является Воротников Сергей Анатольевич, доцент кафедры мехатроники и робототехники Московского государственного технического университета. Стараемся нашим детям дать самое лучшее. О деятельности детского сада «Меча» расскажет нам Варвара Николаевна Шевелева. Пожалуйста. Наш детский сад «Меча» является первым дошкольным учреждением в долине Эркяни. Он основан в 1959 году. В республике мы известны как первый детский сад, который создал методику по обучению шахматам для детей дошкольного возраста и ввел первое шахматное образование. С 2016 года мы работаем под крылом Актемского научно-образовательного центра. Вместе совершенствуем преемственность ступеней образования, идей и ценностей. Например, начальное аэрокосмическое образование, технические и медицинские профили начинают расти в детском саду. На сегодняшний день мы имеем статус республиканской инновационно-методической площадки ресурсного центра по развитию детской одаренности Республики Саха проекта «Одаренный ребенок». Педагогический коллектив создал и реализует авторскую модель открытой образовательной среды 5-5-5, который основан на инновационных педагогических технологиях и креативных проектах. Фундаментом образования является 5 китов, которые обозначил первый президент Якутии Михаил Ефимович Николаев. Это музыка, рисование, шахматы, языки и спорт. В учебно-образовательный процесс мы используем технологию Step by Step, известную мировую демократическую практику EFT. Большое внимание уделяем развитию инициативы, самостоятельности, на лидерские качества и творческую активность детей. Создаем всевозможные условия для раннего выявления и развития способностей, талантов каждого ребенка. Мы внедрили такие условия, как обучение игре на 3 и более музыкальных инструментах, раннее обучение чтению, раннее обучение академической живописи, английскому языку, внедрение STEM-технологий и так далее. В нашем детском саду работает 18 работников, из них 10 педагогов. Наставником является Иванова Анастасия Егоровна, которая воспитала много поколений чапаевских и актемских детей. Мы гордимся нашими педагогами, выпускниками Актемского лицея. Это Елизавета Игоревна Иванова, Мария Ивановна Капитонова, Николай Егорович Адютантов. Как творчески работающий детский сад, в этом году мы стали главными координаторами для детских садов Ангаласского улуса по проекту «Одаренный ребенок». Мы имеем 2 авторских республиканских проекта. Это
компетенциям «Я лидер для детей дошкольного возраста» и фестиваль басов по STEM-образованию «Космос Арктик. Дорога в космос», к которому подключились более 100 детских садов со всей республики. Мы обучаем и проводим много методических семинаров для коллег и для родителей, много делимся своими открытиями, идеями и проектами. Спасибо за внимание. Мы стоим у здания Малой академии наук. В Малой академии занимаются учащиеся по программе «Одаренные дети». О работе, о деятельности Малой академии наук расскажет нам ректор Василий Климович Павлов. Пожалуйста. Здравствуйте, добрый день. Наша организация работает здесь с 1999 года. Основана была в октябре месяце нашим первым президентом Михаилом Ефимовичем Николаевым, который является уроженцем данного наследия, данного села нашего Чапаева. И он как раз учился недалеко здесь, в школе, которая построена специально очень красивая. Жил в интернате, которая раньше была церковью, надо сказать, буквально. И он жил, где находился алтарь. Поэтому он божественный избранный человек. И этот божественный избранный человек, он нам решил построить замечательное такое учреждение, которое называется, тогда назывался форум Ленский край, физико-математический форум. Идея такая, что любой человек может сделать очень большой прорыв в области науки, если он знает физику и математику. Это основа. И так как якутские ребята очень хорошо умеют читать, потому что у них долгие зимние, как говорится, дни, вечера, и поэтому им можно очень много заниматься одновременно математикой, ну и математика ведет к физике. Естественно, если вы знаете физику, математику, то вы можете заниматься науками. А если вы занимаетесь науками, то вы можете поступить в очень хорошие университеты, потом стать очень высококвалифицированными специалистами и в дальнейшем помогать своей республике и стране в целом. Ну вот наша организация основана и, значит, в 1999 году, как я сказал, а это здание построено уже в 2003. И получается вот так, да, кстати, мы сейчас заходим, сейчас, правда, нету, значит, электричества, да, кстати, ну, могу показать сперва, у нас находится вот такое немножко место, которое называется типа урасы, да, это такое световое поле, где обычно ребята собираются, и здесь у нас немножко расположены так называемые якутские, значит, символы, но мы хотим еще сверху, если потом возможность будет, поставить портреты великих ученых, которые исследовали нашу территорию, да, кстати, Якутию. Дело в том, что в этом году, на самом-то деле, да, уже исполняется 300 лет, когда в Якутии приехал первый настоящий ученый, которого звали Даниэль Мессершмитт. И он приехал в 1722 году, это уже в следующем году у нас будет 300-летие, да? И его сюда, в Якутию, отправил своим указом Петр I для исследования не только жизни и быта людей, которые здесь живут, но и для нахождения важных растений, которые нужны для медицины, для аптекарского дела и прочее. Поэтому он, человек, получил зарплату на 3 года вперед, приехал сюда, сам изучал все это, да. Впервые он написал «Жизнь и быт якутских людей». Так что это очень интересно, и у нас было бы тут куча немецких портретов, да, кстати. Ну, имеется в виду русских академиков с немецкими корнями. Ну, соответственно, у нас, значит, красивые фотографии удивительной якутской природы, которая нереально удивительная, и она дает нам большое количество материала, необходимого и нужного для того, чтобы сделать на их основе научную работу. А научная работа, она полезна для детей. Да? Если дети сами занимаются наукой, то они могут в дальнейшем получить такие вот умения, которые позволят им сильно еще дальше развиваться. Да? Потому что наука — это возможность, дает возможность для собственного, говоря, развития. Ну и, соответственно, мы сейчас идем в актовый зал. Да? Значит, отсюда вид такой красивый на нашу деревню.
Да, кстати, Чапаева, вы видите, все это замечательно. Да, кстати, тут находится Белим-парк, это тоже относится к нашей организации, где у нас в основном занимаются дети, робототехника и прочее. Это дошкольного возраста ребята, да. И там же находится у нас оранжерея, которая круглый год работает. Летом очень трудно, потому что жарко, зимой хорошо, но сейчас еще каждым годом становится лучше, потому что зимы все мягче и мягче, да, кстати. Поэтому у нас вот трудностей по тому, чтобы поставить и развивать там растения, да, кстати, они у нас очень хорошие. И сейчас вот мы здесь видим, да, фотографии разных учреждений образовательных, с которыми мы связаны. Это наши партнеры, да, так сказать, партнеры, которые из Румынии, да, так сказать, из Ирана, да, есть партнеры вот очень хорошие из Сингапура, с которыми мы работаем. Это называется старшая школа по математике и физике в Сингапуре, с которыми мы общаемся, и дети оттуда приезжают к нам, и приезжали до ковида очень хорошо, да, до пандемии, чтобы получать здесь у нас летнее такое образование вместе с нашими детьми. Да, а остальные ребята, да, они постоянно у нас участвуют уже более 20 лет, занимаются олимпиадным движением, да, кстати, то есть на наших олимпиадах, которые называются Туймада, они принимают участие. Здесь, значит, у нас и болгары есть, и есть казахи, очень хорошие казахские школы приезжают, да, кстати. Ну и, соответственно, у нас, значит, СУНС, это специальное учреждение такое для образовательное, специализированное, которое находится при университетах. Московском госуниверситете и Новосибирском государственном университете. Да, они тоже к нам приезжают. Здесь у нас разные сертификаты и прочее, которые относятся к спортивной деятельности, да, нашего учреждения, достижения, участия в разных конференциях, которые мы организуем сами же. Да? Кстати, здесь все это находится. Да? Дальше, да, само название организации. Уже с 2015 года мы называемся, 2015 года мы называемся Малая академия наук Республики Саха-Якутия. Английское название The Sakha Junior Science Academy. Так, здесь, наверное, уже закрыто, значит, нет у меня возможности. Это все наши основные мероприятия, которые мы делаем, да, кстати. Каждый раз мы делаем там специальные брошюры, всякие там дипломы, печатаем разную мерчендайзинг, да, так сказать, продукцию небольшую, да, так сказать. Это так сказать, недорогая продукция, но она дается абсолютно бесплатно нашим участникам, да, как вы видите. Потом мы проводили Азиатско-Тихоокеанскую конференцию, да. Здесь они, значит, медали, которые сделаны, очень красивые. Да? Сейчас они уплыли в разные, улетели в разные страны, включая Израиль, Индию, там, американские дети тоже, да, кстати, и прочее. И вот все это было сделано нами, так сказать, да, и очень красиво. Также мы проводили в 2018 году международные интеллектуальные игры. Вот здесь находятся медали этих игр, да, кстати, бронзовая, серебряная и золотая. Все вот эти майки, которые мы там дарили, да, кстати. То есть такая большая и значительная работа проведена, да, кстати, за эти годы. И дети получили всякие разные наградки и прочее. А тут уже наши дети, да, куда-то ездили и получали разные там награды, прочее, да, кстати, вот в Китае, да, кстати, Мускате, Дубаях и прочее, да. Вот в Дубаях, например, был такой замечательный мальчик, значит, Козлов, Артемий, да, кстати, он из Мухсагуллаха, да, кстати, представлял наш УЛУС прямо там, значит, международной конференции. Тут разные маленькие экспонатики есть, которые дети маленькие у нас немножко изучают возможности, связанные с наукой, да, кстати. Ну, все здесь приборы, они такие простые приборы, связанные с феноменами физического, химического ряда. И они все смотрят, сами там что-то делают. Все это основано на принципе, да, который есть древний принцип. Когда человек руками что-то делает, то он все это лучше запоминает и будет знать. Дети участвуют в разных конференциях, большие вызовы и прочее. Да? Это всероссийские конференции, где они становятся победителями, наши ребята, и получают, значит, вызов на обучение в лучшем университете, например, МГУ,
Бауманка, да, они приезжают туда абсолютно, им не надо сдавать экзамен, потому что их уже взяли туда, да, вот наших детей. А это наши хорошие, значит, друзья, значит, космонавты, которые нам подарили свои снимки, да, с космоса. И как раз мы с Роскосмосом имеем очень хорошие связи. И на наше открытие приедет сюда, значит, руководитель Роскосмоса Рогозин и космонавт Олег Кононенко, да, который с нами очень хорошо работает, да, кстати, любит Якутию. Однажды возил, значит, книгу Аксюкуляха, да, так сказать, стихи его, «Космос» возил, да, так сказать, и там читал эти стихи. И также, значит, играл на хомусе. Вот этот хомус он возил туда, да. Значит, здесь немножко мы показываем постеры, да, где рассказано достижения наших детишек, да, так сказать. Вот замечательный Нюргун. Да, это значит, наш Нюргун, да, так сказать, из Ойской школы. Да, Наговицын Нюргун. Вот. Да, кстати, он же поступил куда-то в это время, а так он ездил у нас в Мексику ездил, да, так сказать, два раза, да, в Мексику ездил, аж такое дело, да, так сказать, такой интересный товарищ, да, так сказать, изучает там древнюю, значит, археологию, да, так сказать, древнюю там палеонтологию, палеоботанику и все прочее. А это ребята, которые ездили у нас в Сингапур, очень хорошие наши детки, да, так сказать. Мы проводим «Шаг в будущее». Больше 1500-1200 работ, да, каждый, значит, январь мы там это все раскидываем, как большой базар, и дети там ходят, очень радуются, встречи друг другу. Конечно, во время пандемии мы это не можем сделать, но это сделали, скажем, виртуально, да, это было хорошо. И вот эта тема, которую мы сейчас развиваем, да, кстати, это Якутская международная конференция школьников, да, международная, которую мы проводим. Также у нас были свои экспедиции в Мексику, я как уже рассказывал, да, кстати, обменные курсы с Гонконга и Сингапура, да, и с Италией, да, кстати, итальянскими детьми, вот такое было. Наш знаменитый Артемий Козлов, который ездил в Мускат, это султан Атаман, лично встречался с султаном, как говорится, Кабусом, и был очень рад этому, да, его там пригласили учиться и прочее, а он сейчас учится у нас в России, в Санкт-Петербурге, в Политехническом университете имени Петра Великого. Ну и вот мой офис, да, который часто используется как штаб для проведения разных мероприятий. Да. Ну вот кратко так у меня рассказ о нашем здании. Мы сейчас находимся в детской театральной школе, которая находится в здании Актёмского лицея. О деятельности детской театральной школы расскажет нам директор Александра Ивановна Афанасьева. Спасибо, Дора Ивановна. Добрый день. Муниципальное бюджетное учреждение дополнительного образования была создана по инициативе нашего первого президента Михаила Ефимовича Николаева при управлении образования Хангаласского улуса. На сегодняшний день мы охватываем более 180 детей из 4 населенных пунктов, такие как село Улаха, Актёмцы, село Чапаево и Техтюр. У нас ведутся такие направления, как фортепиано, скрипка, искусство балета, еще ведется ансамбль, академическое пение, и театральное отделение идет, и музыкальный фольклор. Из педагогического состава у нас в данный момент работает 10 преподавателей с высшей категории. Вот. И из них все выпускники Уральской, Улан-Удэнской и Новосибирской консерватории. Но сейчас разрешите мне вас пригласить в онлайн-музей, то есть я буду вас сопровождать и рассказывать о нашей деятельности нашей школы. Пожалуйста. Отделение фортепиано Донская Лариса Алексеевна, преподаватель с высшей категории и отличник культуры Республики Саха-Якутия. Лариса Алексеевна у нас работает 5-й год. Пожалуйста.
учебном году приняли нового преподавателя, которая училась с 5 класса в высшей школе музыки, и сейчас она учится в 4 классе. Ее зовут Петрова Анна Эдуардовна. Пожалуйста. Это у нас отделение скрипки. Усманова Нелли Аркадьевна, преподаватель. Она отличник культуры Республики Саха-Якутия. Нелли Аркадьевна у нас работает 5-й год. Сейчас познакомлю вас. Сейчас мы зайдем в хоровой класс Ирины Васильевны Протопоповой. Ирина Васильевна Протопопова у нас работает 4-й год. Помимо реализации общеразвивающей программы, Ирина Васильевна ведется, набирает хор, то есть уже 2-й, 3-й год мы работаем над проектом «Музыка для всех». Сейчас мы пройдем и посмотрим. В отделении духовых инструментов. Его зовут Ахлопков Алтан. Он 3 года обучался по классу флейта, а в этом учебном году он взял на руки новый инструмент, как саксофон. Вот. Ну, хочу отметить, что этот ребенок, Алтан, очень увлекается своим музыкальным видением. В этом помогают родители. Еще в этом году, вот недавно, да, они приобрели саксофон. Саксофон, конечно, очень дорогой инструмент по цене, вот, поэтому мы очень рады, что родители мотивируют это таким образом, да, очень помогает, то есть, когда для развития музыкального, да, для музыкального развития своего ребенка, да. Ну вот я сейчас хочу вам представить, посмотреть, как занимается наш Ахлопков Алтан. Пожалуйста. В этом классе идут занятия по предмету искусства балета и хореография. То есть отличается искусство балета, у нас идет по предпрофессиональной программе, общеобразовательной программе, и еще общеразвивающей программе идет просто хореография. Вот. Дети у нас, охват детей в этом направлении более 60 детей занимаются. То есть искусство балета. Что мы здесь учим? Значит, здесь у нас ведет преподаватель, балерина, можно сказать, профессиональная балерина. Вот. И здесь идет станок профессиональный, и учим классические танцы, то есть балетные, да? А в хореографии у нас идет национальные танцы идут, да, и еще современные танцы, то есть по 2 направлениям работает. Здесь работает Аюна Игоревна Шаки, она тоже работает 5-й год. Хочу рассказать вам еще про отделение театрального искусства. У нас тоже ведется с 16-го года, и несет нашего учреждения именно театральная школа. Вот, в театральной школе у нас учатся 76 учеников, тоже из населенных пунктов, как Улаха, Тихтюр, Актемца и Чапаева. Ну, с 16-го года мы поставили мюзиклы, как «Том Сойер», «Оливер Твист», «Сон о дожде». И в 2019 году мы ездили в городе Екатеринбург на творческую стажировку. Вот. И вот здесь вот стенд у нас, да, красивый стенд, который мы
здесь сфотографировали. Первый, второй, 10 дней мы здесь были. Здесь вот как прошли мастер-классы, здесь в этом фотографии все. Вот. И еще вот в 2009 году мы вот мюзиклом Лайона Бартола «Оливер Твист» мы стали лучшим музыкальным спектаклем, лауреаты первой степени. И еще город Новосибирска, и еще участники республиканского конкурса «Синяя птица» в номинации «Лучший музыкальный спектакль». В этом отделении у нас работают два режиссера, и тоже по вокалу веду я. И еще такие вот уроки ведутся здесь, как ритмика, танец, вокал, постановка актерского мастерства, постановка сценических спектаклей. Вот такие вот у нас предметы ведутся. У нас еще есть, в прошлом году у нас выпускница поступила в Улан-Удэнский институт культуры. И в следующем году мы планируем тоже выпускать два выпускника, которые